Call me crime. Underground. Ja, 2 na 2 rekordy. A есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось. Всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина. Коридоры длинные, окна, решетка, литвина. И люди спинами кверху, но как дельфины в вечном плавании. Зодеяния злые.